Агнец твоя, Екатерина зовет велим гласом, тебе женише мой люблю, и тебе истощ ти страдавче свою, и с распинаюся, и с погребаюся крещению твоему, и страждю тебе ради, яко да царствую к тебе, и умираю за тя, да и живу с тобою. Но яко жертву непорочную примим я, с любовью пожертвуюся тебе, твоя молитва мне, яко милости спасти души наши.